Слушай, мама успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду жить. А у меня снимают очень много людей. Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться. А что за счастье? Да твой, твой, мне пришло твое письмо. Я обалдел. Ты, солнышко, все мое. Я очень рад, что я прочел в том письме, потому что у меня были порой такие мысли, которые, блин, меня, ну, редко, но посещали. И я, слава богу, в твоем письме все перекрутил, смелый, я стала блин, на свои места, и я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня 30, 37 месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад в наши отношения. А, тецвета, привет! привет, привет, привет. Никитос, привет, привет, привет! Ох, комары лезут. Хорошо, а я обязательно при первой возможности либо я приеду к тебе, либо ты приедешь ко мне, пора. Я просто не знаю как, что, куда, зачем и почему. В первую очередь я просто дал себе знать. Теперь ты знаешь, ты спокойно, что я дома. Я с тобой буду созваниваться